Вітаю вас в ефірі. інформаційно аналітична програма Місто інфраструктура в студії Владислав Кордік. Сьогодні у випуску ви побачите у рамках проєкту, профінансованого світовим банком комунальне підприємство Чернігівводоканал встановило нове високотехнологічне обладнання для подачі води у житлові будинки, яке дає змогу заощаджувати близько 10% на кожному кубометрі. Комунальне підприємство Чернігівводоканал у рамках програми розвитку місцевої інфраструктури під патронатом Світового банку провело модернізацію застарілого насосного обладнання, яке експлуатується ще з радянських часів. Встановило на водонасосних станціях високотехнологічні німецькі насоси фірми Віло. Відтепер комунальники заощаджують до 10% коштів міського бюджету на кожному кубометрі питної води, що піднімається на поверхню з глибини. Понад 700 метров. Після встановлення нових високотехнологічних насосів цієї фірми та сучасних трубопроводів, мешканці міста вже сьогодні відчують поліпшення якості питної води, яка подається до їхніх квартир комунальним підприємством Чернігів водоканал. Черніга повезла с прекрасными источниками водоснабжения. Как я ми маємо мимемортизянской скважини. Ну, і артизианським скважинами нікого не Перше, то, що у нас дуже великої глибини. глубины, отданная скважина глибиною 730 Це огромна глибина. Ну, насосне обладнання, от которого видим вот, в рамках проекта Мирового банка то что мы реализуем программу опускается на глубину около 100 метров так называемый динамический уровень насосное оборудование это уникальное уже я говорил о том что мы его подбирали вот по определенным критериям помимо стоимости Основной критерий был соотношение именно вот, минимальное потребление электроэнергии то есть минимальное потребление условия закупок так называемые life, safe and cost то есть на протяжении жизненного цикла стоимость эксплуатации этого насосного оборудования. Сам насос по отношению к стоимости электроэнергии составляет это порядка 15-20%. Вот, мы рады очень о том, что именно компания «Вилла» поставила такое уникальное оборудование. Уникальность этой скважины заключается в том, что она имеет высокий дебет, то есть порядка там 200, 240 кубических метров в час, то, что подает этим насосом. Вот. И электродвигатель, который здесь установлен, он имеет нестандартное напряжение. У нас раньше высокодебетные скважины напряжение составляло 3,15 кВт. Мы перешли к европейским стандартам, и напряжение питания этого двигателя составляет 1 кВт, что тоже является определенной проблемой, потому что это редкость. Вот в Европе, в том числе, такое оборудование. Мы имеем таких шесть скважин высокодебетным. Ну, такими скважинами могут похвастаться еще Полтава и Сумы. Больше на Украине но ни один водоканал именно скважин с такой большой производительностью не имеет. Водоподъемные колонны, вот, которые выполнены из нержавеющей стали. Вот, этих колонн они длиной 6 метров. Вот, и колонны этих получается нужно там 15, скажем, на 90 метров, то, что мы должны опустить. Но ну, то, что видели вместо старой труб черные стали. Вот, это вода в источниках, которая является гидрокарбонатная столовая вода. Вот, ее нужно поднять на поверхность как минимум по трубам, которые будут служить на минимум 50 лет. Ну и, соответственно, насосное оборудование. Вот мы в Германии знаем практику о том, что оно служит где-то порядка до где 20 лет. Вот, и, скажем, нет необходимости его поднимать и осматривать, и делать его ремонт то есть наше насосное оборудование, как правило, ну, это немножко дольше служило, вот порядка там нескольких лет, вот одной, на одной скважине, но при процессе эксплуатации КПД значительно падает нашего оборудование, нашего насосного оборудования, и скважина работает неэкономично. Соответственно, от замены этих насосов мы получим снижение потребления электроэнергии. По первому подъему где-то на 20%. Поэтому, надеюсь, это все позволит помимо самой чистой и прекрасной воды подать ее на поверхности, подать жителям нашего города, еще дополнительно удешевить эту воду или хотя бы скомпенсировать тот рост электроэнергии по 2% в месяц, который мы имеем постоянно. Що ж до концерну віло, то він давно і тісно співпрацює з водними господарствами багатьох країн і є одним зі світових лідерів у галузі виробництва та монтажу насосів для систем водопостачання, опалення і водовідведення. Усі виробничі центри віло мають випробувані стенди, де продукція, перш ніж надійти до замовника, ретельне перевіряється. Це гарантує її найвищу якість та експлуатаційну безпеку. Сейчас мы присутствуем на скважине, которая полностью, на которой проведено полностью переоборудование. Заменен насос, заменена водоподъемная колонна, установлены э, приборы управления, соответствующие э, с плавным пуском, станция управления с плавным пуском, установлены э, измерительные приборы, э, измерительные приборы как электромагнитный э, прибор замера подачи воды, так и по электроэнергии счетчики. Это нужно для четкого, более четкого и правильного отслеживания результатов нашей работы. Имеется в виду эффективность замены, произведенных замен. Предварительные подсчеты показывают, что это все у нас получается. И в пределах где-то около 20% мы можем получить экономический эффект. В Україні віло представлений дочірнім підприємством Віло Україна, яке навчає свій персонал у Німеччині, де він набуває досвіду не лише у технічному плані, а й у плані плідної співпраці з підприємствами житлово-комунального господарства. Під час розробки проекту реконструкції комунального підприємства Чернігівводоканал фахівці Віло запропонували найбільш ефективні рішення енергоощадні насоси з оптимальним коефіцієнтом корисної дії для даних систем. Технічна модернізація підприємства здійснюється у межах програми стратегічного розвитку Чернігів водоканалу на найближчі 20 років. Один з головних критеріїв дотримуватися рекомендованих стандартів якості питної води. Ми закупили труби нержавіючої сталі запретірували, залежали пірні на Україні. П'яттакі садінняння з'єднання ЗСМ, так називаємо тось тобто, коннектор насадіння тих трубопроводу. вот видно на объекте, вот, как это все собирается, очень эффективно. То есть, заканчиваем этот проект. <coughs> этот проект такой непростой, вот, технологический и мы опять-таки в соотношении качества цена считаем, что мы сделали самым лучшим образом. То что касается дальнейших проектов, серьезный проект мы запланировали по реабилитации трубопроводов, канализационных и в первую очередь водопроводных сетей. Мы провели тендер. Тендер этот составляет 8 миллионов долларов. Вот, это серьезный объем работ для нашего города. Мы начали эту уже работу в этом году. Прокладывали, вот уже проложили 1600 метров трубы полиэтиленовой, сварная. В таких объемах это тоже впервые у в Чернигове было применено. Но ну, этим никого, в общем-то, не удивишь полиэтиленом на сегодня. Э, мы еще будем около э, полутора километров перекладывать от трубопроводов большего сечения в этом году. Э, но то, что э, основное количество э, вот, трубопроводов э, диаметром 500-600 миллиметров, вот, трубопроводы э, стальные, и мы будем производить э, в таких объемах. Первые на Украине санации этих трубопроводов, э, так называемым челком. Э, челок это полиэфирный с внутренним полиэтиленовым покрытием. Вот Это ну, впервые будет, еще раз повторяю, на Украине это все сделано. Но мы планируем начать это в ноябре, где-то через месяц, но чуть раньше, вот, до морозов. То есть, в принципе, это позволяет технологии работать до минус 5, до минус 8 градусов. Вот, ну и, соответственно, уже основную массу, конечно, уже получается в следующем году. Сейчас завозится оборудование с Австрии вот, нашими, коллегами, ну, не коллегами, а нашими партнерами, которые выиграли тендер. Вот. Серьезная компания, Рабнер Украина, имеет опыт работы э, в этом плане. То есть они производили вот, на такие объемы работ. Вот, скажем, при закупке требования Мирового банка, чтобы компания, которая э, побеждает тендера, имела э, не менее трех контрактов за последние два года на сумму тендера. То есть компания, которая должна, она показала, имеет 24 миллиона долларов вот опыт работы по, эти, по этой именно технологии на протяжении двух лет. Это как бы не просто у нас на Украине, учитывая то, что все лежит и никто не занимается, тем более новыми технологиями. То есть это одна еще с проблем. Для того, чтобы пройти компанию так называемую постквалификацию, она должна иметь опыт, иметь соответствующие вот такие РНМ. Вот. А то, что касается вот иностранных компаний, они неохотно идут на Украину, вот, потому что наши условия достаточно сложные, и в расчетах в том числе и фиксация в гриме там, и так далее. Вот, эти все вопросы, которые касаются коммерческие, вот они боятся просто нашего рынка, нестабильности. Потому что, еще раз, если контракт подписывается в Ривне, и он выполняется два года, то как бы, очень сложно курсовые разницы, все проблемы, которые возникают с оплатами, учесть вот, именно в этих контрактах, чтобы была экономика. Вот. И кроме того, еще там есть проблемы, могут быть проблемы, там, и смены, допустим, власти, там, допустим, смены подписан, там, чисто технические, потому что люди меняются, к сожалению, вот, но я надеюсь, что сейчас все будет стабильно в ближайшие пять лет, поэтому все уже быстро очень поделают эти все проекты. Це серйозна ця робота. Серед найближчих планів керівництва комунального підприємства Чернігів водоканал. Реконструкція аеротенків, де відбувається очищення стічних вод, що надходять з каналізації. Аеротенки експлуатуються вже понад 40 років, а великий вміст побутової хімії, яка зараз активно використовується споживачами, призводить до того, що очисні споруди не можуть впоратися зі своїми функціями, і вода навіть після очищення не відповідає сучасним європейським нормам. У Швеції, наприклад, заборонили. Застосування побутової хімії, що містить фосфор, бо на його усунення потрібно у півтора разу більше реагентів, і таким чином вирішили проблему очищення стоків. У Чернігові теж знайшли вихід з ситуації, і вперше в Україні застосували в Аретенках нові технології очищення стічних вод, прищеплений біоциноз на плавучих завантажувачах і зневодження механічного осаду. Мы находимся в конце технологического цикла обработки стоков. К сожалению, по требованиям украинских стандартов, мы обязаны эти стоки в конце цикла технологического обеззараживать. То есть на всех предприятиях по нашим ГОСТам требуется добавление остаточного хлора, добавление вообще жидкого хлора или гипохлорита натрия, вот, который должен определенным образом воздействовать на те бактерии, которые находятся в сточных водах. Я говорю «к сожалению», потому что в большинстве стран Европы не применяется эта технология, то есть считается, что обеззараживание стоком идет естественным путем, не требуется это дополнительное вот, внесение всяких вот таких вот реагентов. Хлор сам по себе, он очень опасен с точки зрения эксплуатации, особенно жидкий хлор. Вот здесь там хлоратор находится, у нас около 20 тонн хлора находится, хранится постоянно. Вот. Так и с точки зрения воздействия на природу, да и, собственно, в конечном итоге на человека. Потому что после того, как обрабатываем воду хлором, возникает в воде хлорорганика, так называемая, которая является очень сильным канцерогеном при попадании внутрь, внутрь, организма человека, вот, и, собственно, как и внутрь других животных. Вот. И фактически понимаете, чем это приводит. К новым образованиям, там, ракам, прочее, все остальное, это загрязнение фактически идет воды. То есть мы вот, ну, скажем так, уже не первые вторые на Украине. Сейчас строим здание и закупили в прошлом году за счет экологических средств оборудование для ультрафиолетовой обработки сточных вод. Это новая технология, вот. то есть оборудование это производство Дании Берсон. Вот, то есть компания, которая практически единственного такого рода оборудования производит в Европе, но есть несколько другие. Это лампы среднего давления, так называемые. Есть лампы низкого давления, это и российский элит производит очень много, и ВДК, и так далее. То есть мы пошли по пути более компактного оборудования, оборудование, которое не требует именно регентов, особенно таких вот опасных, как хлор. Поэтому вот, ну, я думаю, что где-то к Новому году, может быть, мы его и не запустим, но, во всяком случае, будем стремиться в первых там, о числах следующего года все-таки запустить его в эксплуатацию. Это большое экологически, скажем так, ноу-хау, который мы применяем. И прежде всего, для того, чтобы тот, кто будет воду использовать после нас, он имел ее такую же, как она была до поступления в нашу сеть. До побачення з вами був Владислав Кордік з інформаційно-аналітичною програмою Місто інфраструктура. Хай завжди тепло і затишок будуть у ваших оселях.